Негасимая звезда. Длинная светодиода. Я стоял в окружении неба, среди мертвого неба, в окружении лунных теней. Ни воды не осталось, ни хлеба, только память осталась о ней. Я губами ловил нервно губы, я руками по далям скользил, но молчали небесные трубы, и в земные никто не трубил. И покой разливался, покоя, не хотел чутки разум принять, он страдал под моей рукою, начал дальний огонь полыхать. Заметались безгласные тени, заметались во мне и вокруг, и приблизились очи и стены, и окно обозначилось вдруг. Сквозь стекло почернело от пыли, я увидел, сидишь за столом, ты сказала, когда-то мы жили, для чего ты покинул свой дом? Ты ушел, только свет не гасила, и ждала, возвратишься опять, что за сила по свету носила, ведь себя все равно не понять. Заходи, и мне двери открыла, заходи, если сможешь зайти, как когда-то тебя отпустила, умоляю, меня отпусти. Я шагнул, и рассыпались стены, я шагнул за порог никуда, и холодное небо измены, как орех расколола звезда. Любите друг друга и будьте счастливы. Спасибо.